Итак, сегодня 2 июня 2023 года, и мы рассматриваем технический и фундаментальный анализ по нефти и газу. Итак, вчерашние мои рекомендации были о том, что в 18:00 ожидалось, кстати, выход статистики по запасам нефти и газа, да, и я прочертил такую наклонную трендовую линию поддержки, да. Соответственно, они ее пробили ложным образом и опять пошли. То есть вот начиная от уровня 67-60, это был уровень поддержки новый, и можно было покупать. Как видите, они пошли чуть раньше, чем... Давайте я сейчас сделаю крупней, покажу. Вот 18:00, вот здесь вот было, и они пошли в рост. То есть фактически они начали чуть раньше расти. Ну, в принципе, то есть уже вот здесь можно было, если перестроить поддержку, давайте сейчас сделаю, вот, то с этой точки можно было покупать смело. Не факт, что, ну, как бы, опять же, смотрите, вы можете сейчас меня упрекнуть в том, что вот я уже вижу прошлое, да. Ну, я вам проще, смотрите, вот если даже для вас тренировка, не видите еще будущего, да, которое будет. Уже вот здесь, в этих точках, можно было заходить на лонг, и риск был минимальный. Вот. Поэтому все отработало. Я говорил, напомню, что если сильно упало на новостях, то вероятность взрыва будет вверх больше, чем вниз. Вышли новости, кстати, так и вышли они 4,48, почти 5 миллионов плюс. Итого получается, несмотря на запасы, увеличивающиеся запасы на, получается, 16 миллионов, пошел рост. Как вам такой интересный подход, да? А почему? Я говорил, что сейчас рынок тонкий, и манипуляция просто зашкаливает. Соответственно, нельзя рассуждать чисто фундаментальными причинами. Внутри дня это может сыграть злую шутку с вами, и вы можете потерять деньги. Теперь, что дальше? Ну вот похоже, что я вижу, давайте глобально, пока все указывает на то, что тренд начинает расти. Как долго он будет расти? Вот этот вопрос не ко мне, а к ясновидящим. Но при этом, при всем, смотрите, пока им есть куда расти, по теханализу 74 доллара они могут пощупать. Я не говорю, что это будет сегодня. Возможно, это будет в понедельник или во вторник уже. Но, тем не менее, если внутри дня рассматривать, то как бы покупать прямо сейчас, ну, мне бы, честно говоря, было не камильфо, как говорят некоторые, да. Почему? Потому что я люблю покупать от экстремумов. Соответственно, если лонг, то от нижней точки, да, или здесь, или здесь. Если шорт, то наоборот от высшей точки шортим, да. То есть, соответственно, но, подчеркиваю, глобально-то тренд пока восходящий, поэтому шортить очень опасно. Поэтому я бы дождался какой-то коррекции, а потом, возможно, попробовал бы лонговать. Что касательно газа. Дневку давайте включим. Газ сыпется вниз, смотрите, со страшной силой, в отличие, кстати, от нефти. Вот. Ну, для газа, насколько я помню, летом всегда газ на природный стоит дешевле намного, чем зимой. Но зато здесь пока вот есть хорошая возможность, смотрите, работать от лонга. Вот уровень как раз 2.13. Вполне могут уйти куда-нибудь на 2.23 сегодня. Вот такая картинка у нас по нефти и газу. Не забываем комментировать, подписываться. И следующее мое видео будет по индексам.